Перед отъездом на конкурс очень важно, как говорят, сверить часы, чтобы никакие мелочи не выбили из колеи соревнующихся на пути к победе. Яркая новая парадная форма с шевронами от дизайнера Кузьминой просто обязывает занять верхнюю ступеньку пьедестала почета. Очень приятно видеть ваши позитивные лица, ваш настрой положительный и то, что вы добиваетесь результатов и участвуете в тех мероприятиях, которые позволяют выявить лучших из вас. Не торопитесь, не спешите. Все взвесьте, осмыслите и только потом поставьте правильную галочку там, где вы считаете нужным. С собой, значит, взять. Спокойствие, хорошее настроение. Зинаида Кузьмина и Людмила Милова 16 лет назад, став участницами первого областного конкурса на звание «Лучшие по профессии», увидели в этом событии уникальную возможность не просто рассказывать о коммунальщиках, но и повышать престиж профессии. Сегодня в условиях экономического кризиса это особенно важно. Случается какая-либо авария, и люди встают и едут. Днем, ночью, в снег, в холод. Закалка эта у них находится внутри. Они изначально имеют этот твердый стержень, который позволяет им работать и выполнять те сложные задачи, которые возникают. Выйти на областном конкурсе в лидеры сложно, конкуренция огромная. Все, кто в команде, уже победители. Они заняли первые места на районном конкурсе. Большие надежды на Сергея Чивисова. Он единственный набрал ровно 100 баллов по теории. В Королеве конкурсантам предстоит выполнять и задания по практике. Важно не растеряться, быть внимательнее. Все собрано. Вот вижу и делаю. Чтобы лампочка загорелась, проверить розетка. Не перепутано. Электрик в прошлом году. У меня вот ничего не работает. А тренер говорит, а у меня вот работает. Вот, говорит, поэтому делаете в жилищной, устраняете недостатки. Поэтому потом и жалобы поступают. Делал, а свет не горит. По традиции на областной конкурс команда едет с флагом района. Как будут выглядеть одинцовцы на параде, можно только представить. Сегодня дефиле не предусмотрено. Галина Поликарпова, Станислав Трифонов, телекомпания «Одинцова».